Какая вы мама, согласно вашему знаку зодиака? Что месяц вашего рождения может сказать о ваших родительских способностях? Многие из нас привыкли прислушиваться к тому, что говорят нам звезды. Кто-то не может начать день, не прочитав свежий прогноз. Другие, знакомясь с новым человеком, спешат узнать его знак зодиака. И даже в такой тонкой и сложной сфере, как воспитание детей, оказывается, многое зависит от того, под какой звездой вы родились. Мама Овен. Вы активная мать, готовая с головой окунуться в родительские радости, и полная решимости добиться недостижимых высот в этом деле. Ничего удивительного, вам покровительствует воинственный Марс, поэтому к любому событию Овен готовится, как к решающему сражению, которое, разумеется, он намерен выиграть. По-вашему, самое удивительное и сложное в материнстве, особенно в первые несколько лет, осознание того, что ваш ребенок зависит от вас целиком и полностью. Овен – один из самых самолюбивых знаков, который виртуозно умеет ставить собственные потребности на первое место. Но каково же это, учитывать интересы другого человека, маленького ребенка, в первую очередь? У вас не сразу получится привыкнуть к этому. И неважно, как сильно вы любите свое дитя, вы всегда будете воспринимать его как отдельного от вас человека. Откровенно говоря, это довольно здоровый подход к воспитанию. И хотя вы можете ожидать слишком много самостоятельности от своего ребенка, у вас здорово получается моделировать действительность, а это крайне полезно для детей. Вы никогда ни у кого не будете просить разрешения быть собой, и уж точно не станете приносить себя в жертву. Вы прекрасная ролевая модель, у которой можно только поучиться любить себя и принимать себя. Мама-телец. Вы серьезная мама, сначала дело, а потом веселье. В течение нескольких дней подряд вы можете быть воплощением строгости. Но как только вы убедитесь в том, что все идет по плану, тут же превратитесь в душу компании. Вы следуете своим убеждениям, а по некоторым вопросам особенно принципиальны, и это прекрасно понимают ваши домочадцы. Поэтому лишний раз стараются вам не перечить. Вы можете заставлять своих детей до совершеннолетия ходить в воскресную школу, но при этом без лишних вопросов отпустить дочь-подростка на ночевку к условной подружке. Или вовсе подарить скутер на день рождения. Тельцы экономны, а потому отлично справляются с планированием семейного бюджета. Вы отличный инвестор и точно знаете, в какие из увлечений вашего ребенка имеет смысл вкладываться. К тому же, если уж вы во что-то вложились, то будете требовать отдачи. Для своего ребенка вы готовы быть только верховным божеством, и никем иным. Причем не только в детстве, а на протяжении всей его жизни. Материнство дает мощный импульс для развития ваших менеджерских талантов. Вас смело можно назвать гендиректором вашей семьи. И даже те мамы-тельцы, которые допоздна задерживаются на светских мероприятиях, всегда все успевают. И устроить ребенка в лучшую школу в городе, и организовать вечеринку на 50 гостей в честь дня рождения отпрыска. К тому же, когда дело доходит до ваших приоритетов в воспитании ребенка, вы не распаляетесь понапрасну, а точны как лазер. Мама-близнецы. Быть матерью с миллионом лиц непросто, но уж точно не скучно. Мамы-близнецы, именно такие. Вы всегда заставляете близких гадать, каким будет ваш следующий шаг. Ваши стандарты и представления о правильном воспитании ребенка могут меняться без предупреждения, причем кардинально. Вы можете весь день провести в поисках рецепта приготовления натурального гипоаллергенного мыла для купания ребенка, а потом плюнуть на все и пойти с ним на рок-концерт в душный клуб или прогуляться вместе со своим драгоценным чадом по загазованному центру города. Давайте посмотрим правде в глаза. Вы довольно часто сами себе противоречите, но ничего не можете с этим сделать. Если бы все время придерживались одних и тех же принципов, то попросту не были бы воздушными и переменчивыми близнецами. Впрочем, ветреность и легкомыслие совсем не мешают близнецам быть трепетными. Вашим знаком руководит Меркурий, планета общения и интеллекта. Так что ваш мозг не выключается ни на минуту. Вы вполне можете оказаться самой эксцентричной мамой у себя на районе. Или самой упрямой.
И эта уникальная смесь и есть ваш стиль материнства. Мама Рак. Рак – самый матриархальный знак зодиака, поэтому и матерью вы будете поистине выдающейся. Большинство женщин-раков уверены, что были рождены для материнства, и с раннего возраста тренировались в воспитании кукол, домашних любимцев, младших братьев, сестер и товарищей. Дом материнства у раков находится под управлением сбалансированных, любящих все красивое весов, знака отношений. Это объясняет ваш идеалистический подход к семье, равно как и ваш уникальный талант создания в доме комфортной и уютной атмосферы. Вы много вкладываете в отношения с детьми и рассчитываете на то, что всегда будете для них на особом положении. Даже если вы с ног до головы в татуировках и пирсинге, внутри вы все равно остаетесь мамой из палаты мер и весов. Более того, помогает вам справиться с некоторыми проблемами вашего характера, например, стеснительностью. Дети, играющие друг с другом на площадке, становятся отличным толчком к знакомству с другими родителями, а дежурные разговоры помогут вам незаметно просканировать ваших собеседников и понять, насколько они стоят вашего доверия. Можете ли вы при этом быть снобом? Конечно. Но к настоящим друзьям раки относятся так же трепетно, как к собственной семье. Вы трудно сходитесь с людьми, но если пускаете их в свой мир, то даете допуск высшего уровня. Как только вы откроете свое сердце, то и сами почувствуете любовь со стороны окружающих. Мама Лев. Креативная и артистичная мама Лев всегда оставляет за собой след, который ни с чем другим не спутаешь. Воспитание детей является для нее способом самовыражения, а в него они окунаются с головой и присущей им страстью. Львы любят быть вовлеченными во все аспекты жизни своих детей. И не скрывают гордость за воспитанного ими успешного человека. Вас нельзя назвать вредной мамой, но вы непреклонны, когда речь заходит о принципах. Вы требуете беспрекословного послушания, так как сами были отличницей, и ей по большому счету, и остались. Самой вам совсем не сложно следовать заданным стандартам, а потому вы искренне не понимаете, почему вашим отпрыскам так трудно делать то, что от них требуется. При этом вы вечно твердите, что когда ваши дети вырастут успешными докторами, адвокатами, крупными бизнесменами, артистами, они будут вам благодарны. А это стоит того, чтобы помучиться в детстве. И даже если ваши дети вырастут полной противоположностью тому образу, который вы нарисовали в своей голове, все равно вы останетесь одним из самых влиятельных людей в их жизни. Если мама Лев готовит детский праздник, то можно быть уверенными, это будет вечеринка года. Возможно, кому-то покажется, что вы балуете своих детей. Для вас же роскошные подарки – это способ потешить ваше собственное тщеславие. Но есть непреложный факт. Выражаете вы свою любовь к детям громкими вечеринками или объятиями и поцелуями, это говорит лишь об одном. Вы действительно гордитесь ими. Так не отказывайте себе в этом удовольствии, обнимайте и тешьте своих львят. Только не забывайте учить их премудростям охоты. Эти навыки нужны им так же сильно, как и ваша яростная защита. Не бойтесь ослабить вожжи и дайте им возможность хотя бы время от времени постигать окружающий мир самостоятельно. Мама-дева. Мама-дева – это удивительное смешение свободолюбивого и контролирующего все, и вся родителя. В некотором роде именно материнство и помогает вам стать упорядоченным, собранным и крайне последовательным человеком, классической девой. Пока одни представительницы знака чувствуют себя в роли матерей так, как будто были созданы для этого. Другим приходится многому учиться прямо в процессе, особенно если они – нелюдимые интроверты. И вторжение в личное пространство, которое неизбежно с появлением в доме детей, а также вынужденный отказ от привычной интеллектуальной деятельности. Ради штудирования азбуки и книжек-развивашек может восприниматься девами очень непросто. Но несмотря на вашу одержимость и даже маниакальность, у вас есть и более расслабленная сторона личности. Ваш дом материнства находится под властью Стрельца, знака путешествий, приключений, мудрости и высшего разума. Стрелец – знак-советчик, который помогает с юмором и философски относиться к трудностям материнства.
Если некоторые женщины с рождением детей начинают чувствовать себя старыми, жалуются на неподъемный груз ответственности, ваши дети вас, наоборот, окрыляют. И для полного счастья вам не обязательно становиться идеальной матерью, хватит и эпитета «хорошая», ведь ребенку зачастую и правда достаточно уже того, что он чист, сыт, не обделен любовью и находится в безопасности. Мама-весы. Вы прекрасно знаете, что весы находятся в постоянном поиске идеального баланса, и материнство – это самый действенный способ найти себя. Вы рождены под знаком прокрастинации, но став родителем, легко можете вдруг превратиться в образец собранности. Весы – это также знак отношений. Вам нравится жить ради другого человека, а дети дают вам возможность реализовать это ваше стремление. Вы легко научитесь строить свои дела вокруг потребностей детей. Вам также нравится все, что связано с детством. У вас есть суперспособность безошибочно выбирать лучшие подарки в магазине игрушек, будь то набор для кукольного чаепития или миниатюрная копия железной дороги. Кроме того, вы философски отнесетесь к тому, что эти игрушки потом будут валяться по всему дому. Весы не терпят спешки и умеют жить настоящим, то есть проживать его вместе со своими малышами. Вас искренне забавляют их проделки, восхищают их вопросы и пытливый ум. Вы будете рады посвятить несколько часов, объясняя им, почему небо голубое, а золотые рыбки в пруду на самом деле не сделаны из золота. Мамы-весы всегда следят за тем, чтобы их дети были не только довольны жизнью, сыты и обласканы, но и выглядели соответственно. Вам не чуждо тщеславие. Напоминайте себе время от времени о том, что ваши дети были рождены не для того, чтобы быть вашими амбассадорами. Старайтесь соблюдать здоровый баланс присутствия в жизни своего ребенка, уважайте его собственные желания и помните, иногда побыть без вас вашему чаду очень полезно. Как и вам. Мама-скорпион. Мамы-скорпионы особенные. Вы игривые и при этом любите держать все под строжайшим контролем, вы вдохновляете и одновременно пугаете. В зависимости от вашего настроения, ваши дети могут виснуть на вас или же, напротив, стараться держаться от вас подальше. Не то чтобы вы были из тех, кто способен вылить весь свой гнев на ребенка, но уже одного вашего взгляда ему будет достаточно, чтобы понять. Мамочка не в духе. Порой вы чрезмерно опекаете свое дитя, но никому и в голову не придет оспаривать ваши родительские принципы. Себе дороже. Большинство женщин-скорпионов быстро осваивают роль матери, вы эмоциональный водный знак, и область чувств у вас развита превосходно. И хотя скорпионы часто очень медленно проникаются сентиментами к окружающему миру, к собственному чаду они чувствуют любовь, как только впервые видят его. Вам сложнее смириться не со статусом матери, а с тем, что ваш ребенок – самостоятельная личность, и обязательно настанет момент, когда придется его отпустить. В то же время вы готовы из кожи вылезти, чтобы обеспечить своим отпрыскам блестящее будущее. Скорпион связан с зодиакальным 8-м домом богатства, поэтому материальная безопасность ваших детей для вас важна ничуть не меньше, чем физическая. Жизнь с мамой-скорпионом может быть похожей на изматывающую шахматную партию, но победителем в ней всегда будет королева. Ваша тактика, умение просчитывать самые сложные маневры и интуиция делают из вас родителя, который никогда не ошибается. Мама-стрелец. Стрельца можно назвать самым свободолюбивым знаком зодиака, и воспитание ребенка станет для него крайне интересным опытом. Спонтанный стрелец живет настоящим и действует, повинуясь импульсу и инстинкту. Вы дорожите своей независимостью, и связь, существующая между родителем и ребенком, станет для вас воплощенным сюрреализмом. Вы можете изумительно ладить с детьми и видеть в них личность вместо того, чтобы принимать все решения за них, но вам следует уяснить, что детям придется отдать очень много вашего времени и сил. И ваш прежний спонтанный образ жизни будет несовместим с обязанностями родителя. Вам всегда придется учитывать не только свои пожелания, но и потребности своего ребенка, и поиск баланса между собственными и чужими интересами займет у вас некоторое время. Ваш знак находится под управлением Юпитера.
Планета чрезмерности, благодаря которой вы парадоксально преуспели и в взваливании на себя непосильных задач, и стремлении избежать обязательств. Вы спонтанны, но зато с вами никогда не будет скучно. Однако, когда дело касается рутины, от вашего запала не остается и следа. Выход. Попробуйте превратить скучное занятие в игру и привлеките к ней своего ребенка. Вместе вам будет и правда веселее. Таким образом, ваше чадо может помогать вам в чем угодно, от уборки на кухне до прополки сорняков в саду. Помните, на самом деле детям нужно лишь одно – быть рядом с мамой. Конечно, никто не говорит, что свободолюбивые вам будет легко принять тот факт, что кто-то на 100% зависит от вас, терпение вырабатывается далеко не сразу. Но со временем вы научитесь находить в том, что вы никогда больше не будете одной, немало плюсов. Мама-козерог. Козерог – это не материнский, а скорее отцовский знак зодиака, и это добавляет пикантности вашему исполнению роли мамы. Вы – это оба родителя в одном флаконе, причем с явным преобладанием мужской роли. Не то чтобы в вас не было женской сентиментальности, но вам, как ведомому Сатурном знаку, прекрасно известны такие свои черты характера, как властность и даже суровость. Вы не боитесь устанавливать границы и преподавать детям суровые, но необходимые уроки. Вы бы хотели быть близки со своими детьми, но не чувствуете необходимости быть им лучшим другом. Возрастная иерархия вас вполне устраивает. Возможно, вы не самый чувствительный человек на Земле и предпочитаете показывать свою преданность поступками, а не эмоциями. Козероги в своих семьях довольно часто играют роль старого солдата, не знающего слов любви. Причина может крыться в вашем собственном детстве. Возможно, когда-то на ваши хрупкие детские плечики были взвалены непосильные обязательства. Не секрет, что почти все детки-козероги, трудяшки-стахановцы. Либо же вы отлично помните, каких трудов стоило вашим родителям обеспечивать вам безбедную жизнь. В любом случае, вы чувствуете огромную ответственность и изо всех сил стараетесь не оплошать. Мама-козерог – это железная леди в чистом виде. За вашей обманчиво хрупкой внешностью прячется сила, которой может позавидовать любой мужчина. Вы – настоящая опора своего клана. И нередко бываете еще и главным кормильцем и добытчиком. Но все-таки старайтесь находить время на то, чтобы просто наслаждаться общением со своими детьми. Это действительно все очень быстро проходит. Мама-водолей. Водолей – крайне любопытный персонаж, которого невозможно загнать ни в какие рамки. Вы ласковы, хоть и ведете себя довольно отчужденно, строги, но спонтанны, мягки, но помешаны на контроле. Вы специализируетесь на упорядоченном хаосе, а ваша манера воспитывать детей может меняться без предупреждения. Вы смотрите на свою жизнь, как на большое и увлекательное приключение. И мечтаете, чтобы ваши дети как можно дольше находились в утопии, которую вы сами для них создадите. Ваша планета Уран, которая объясняет вашу эмоциональную отстраненность, бунтарство и любовь к сюрпризам. Водолеи, как известно, небольшие любители слишком близких отношений. Их вполне устраивает ненавязчивое приятельство. Им гораздо проще принадлежать целому миру, чем одному маленькому человеку. Поэтому материнство и то, какой глубины чувства оно пробуждает, нередко становится для Водолея огромным сюрпризом. В один момент вы можете быть сентиментальным, а в другой – сравниться в чуткости с армейским прапорщиком. Будьте готовы к тому, что найти баланс между первым и вторым у вас получится не сразу. В то же время ваш дом материнства находится в знаке Тельца, что все-таки не дает вам окончательно потерять связь с реальностью и традициями. Более того, стоит у вас появиться детям, гнездование и создание безопасного и дружелюбного мира для них станет вашим первым порывом, но вы совершенно не готовы посвятить им себя целиком, иначе вам попросту станет плохо. Для вас важно, даже будучи родителем, оставаться собой. Мама рыбы. Рыбы – те самые редкие женщины, которым даже в трениках удается выглядеть роскошно. Но при этом вы излучаете такую теплоту, что никому и в голову не придет назвать вас надменной особой. Другие мамочки на детской площадке просто без ума от вас. Вы можете быть привередливой, но ваше сердце всегда открыто этому миру.
Рыбы– последний знак зодиака, в котором сконцентрировалась рекордная эмпатия, чувственность и духовность. Вы прекрасно знаете, как побаловать себя, и всячески поощряете подобное к себе отношение со стороны других. Ваши чувства всегда обращены к тому, что действительно важно, даже если голова в этот момент занята совершенно другим. Для вас не существует рутины. Вы каждый день можете сделать незабываемым, от чего ваши дети, конечно, в восторге. У вашего буйного воображения есть и обратная сторона. Порой вашим близким не хватает стабильности. Чем старше становятся дети, тем сложнее им может быть оставаться на одной волне с их непредсказуемой мамой. И это может привести к такому неприятному явлению, как детский или подростковый бунт. Вы ненавидите, когда вам говорят, что следует делать, поэтому и сами можете испытывать сложности с тем, чтобы вовремя отправить заигравшихся детей в кровать или проследить за тем, сделано ли домашнее задание. Лучший для вас вариант – это иметь рядом человека, вашего партнера или старшего родственника, который сможет взять организационную часть воспитания детей на себя. Ваша главная цель как родителя – воспитать в детях чувство самоуважения, и ваше обожание этому только способствует. В ваших глазах ваши чада непогрешимы, поэтому вы с готовностью балуете их и идете у них на поводу. И несмотря на то, что вы всегда оставляете место для собственных увлечений, вы умудряетесь сохранять близость со своими детьми на всю жизнь. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, будет очень приятно. Удачи вам и вашим близким, сегодня и всегда. До скорых встреч!